Вновь приветствуем сакральную триаду Ранеодом, утверждая обновленное сознание трио бытия, трио единства, сознание Христа, в котором ясно видим и зрим единого Творца, проявленного триадой всюду, во всем. Мы настраиваемся глубже со всеми сакральными инструментами дома, Ранеодома, Ранеоскипетром, ключом крестом Вознесения, Аранео державой, ять. Настраиваемся с единым крестом Христа, с темнотельным крестом, троичными Аранео тронами Дитя Матери Отца, настраиваемся и с Аракороной, венцом и Аранео нимбом Дитя Христа. И настраиваемся также и с единой божественными покровами Матери, с огненной плащаницей Христа. Настраиваемся с мечами и всеми другими инструментами духа, их отражениями в плотном мире мер, артефактами. Мы продолжаем укреплять новые структуры трио мира в более плотно проявленном слое. Мы настраиваемся с триединства полярности плотной материи, настраиваясь обновленными частицами, с первоэлементами и формами сакральной РНО-геометрии. Потом настраиваемся с кубом РНО Метатрона, с аратанграммом, со всеми формами обновленной сакральной геометрии через куб Метатрона. Мы также настраиваемся с единым магнитаром, что поддерживает также поля жизни, с единым реактором, проектором. Укрепляем все единства и с настроенности, балансы, полар и солар. Мы также настраиваемся и укрепляем единство и взаимосвязь единого РНО алмазного колосса, единого тела Христа, настраивая 13 и 8-чакровые системы. И в том еще более объединяем божественное и проявленное в мире снов. Мы настраиваемся через единым алмазным колоссом, с его остовом, и через него глубже крепим единство с настроенной всех вибрационных слоев мира божественных снов. Настраиваемся в объединение всех слоев кристаллов духа, глубже настраиваем световые, волновые и плотные слои сферы божественных снов. Настраиваемся и с единой опорой проявления. Настраиваемся с цитаделью духа, проходящей через все слои сферы снов. Настраиваемся и сетями космических световых храмов, с единым арктурианским коридором и другими структурами, поддерживающими связь и единство всех миров космоса. Настраиваемся с единым солнечным телом, настраиваемся с троичными крыльями сакрального дитя, настраиваемся также и со всеми хранителями солнечных логосов, ибо все ярче видим в сияющем солнце проявление единого троекого Творца. Мы настраиваемся также и с единым тором и единого дыхания, также проходящего своей осью через опору, проявление смыкающей альфа и омега. Настраиваемся с обновленной армией осью мира. Мы настраиваемся также в этом непрерывном дыхании со всеми построениями святого Аранео Духа. Приветствуем всех архангелов, архей, все построения ангелов. Приветствуем, настраиваемся с небесной Аранео Звонницей, всеми стаями и уровнями колоколов, в том числе и основным колоколом основ. Настраиваемся с обновленными кантата, соната и настраиваемся на единое хоровое пение и гимны любви, продолжая раскрывать силу творящего Ранео светозвука и в ней все более обновлять все чакры и ноты под Ранео бытие. Мы настраиваемся также и со всеми божественными сознаниями, приветствуем великих богов, творцов, основателей, приветствуем богов Великого Света, всех богов Великого Ранео Олимпа, богов единой Ранео Фрисметы, богиню вечности,
скал богов, богиню времени приветствуем. Приветствуем всех божественных хранителей снов, хранителей древа жизни. Приветствуем великого орка, приветствуем райских птиц и всех хранителей основ, титанов духа, видя во всех этих образах проявление единого великого Творца. Мы настраиваемся также и с единым космическим братством, с кураторами, учителями духа, которые и непрерывно поддерживают дитя, курируют и направляют его движение духа в мире плотном, проявленном. Мы настраиваемся и также настраиваемся с обновленными космическими картами, с новым зодиакальным кругом. Настраиваемся со всеми маршрутами духа, душ, которые уходят за пределы проявленной Земли и настраивают ее глубже со всеми космосами. Мы в том настраиваемся на сияние обновленной столицы мира, настраиваемся с Тактилом, настраиваемся со всеми другими проявлениями Земли, благодарим Гаю за все дары, за ее великую бесконечную любовь и продолжаем процессы целения, преобразования полей под Арамео, разворачивая далее этап единых родов. Потом мы настраиваемся и с едиными структурами смыкания, снов, настраиваемся с единым оригинальным телом, настраиваемся со структурами аромостов, переправ, магистралей восхода, настраиваемся на новые ячейки опыта и новые роли, программы душ в Аранео снах. Настраиваемся на выравнивание всех балансов, в том благодарим и приветствуем всех управителей энергии возмездия, воздаяния, всадников апокалипсиса. Благодарим хранителей трех врат. Благодарим хранителей всех сетей, которые окружают плотное тело Земли, поддерживают его структуры. Настраиваемся в том с решетками 144 и другими структурами. Настраиваемся с храмом 1001 огня. Из него глубже настраиваемся и с сетями, сетями святых и Богородиц. И тем еще более укрепляем единый гормональный духа и единые сети всеобщей Аранео поруки. И в этом, укрепляясь еще более в сознании Христа, в сознании единства, любви, мы искренне всех и всего великого, любовь Бога, жизнь благодарим. Сакральное божественное дитя продолжает вершить свой путь в мире снов, и этапы единых уродов, этапы преображения, восхождения, они не устанно, непрерывно разворачиваются, идут все далее, порой незаметно для умов. Но приходит время, когда это проявляется и в мире яви, ибо открытое сердце неразрывно соединено и с этими процессами, проживает их через себя, ибо является частью их, и процессы преобразований протекают через открытые божественные сердца, единое божественное сердце Христа. И когда накапливаются определенные энергии, эти процессы входят в новую стадию, в новый этап проявления. Приходят перемены, в которых приходит что-то новое, а что-то старое уходит в небытие, растворяется, как прожитое и отработанный опыт. И в том дитя все более перерождается и переходит в новые вибрации, в новые состояния сознания, расправляя свои крылья после многоуровневого преображения. И продолжая далее раскрывать этапы единых родов и проживать их, проявлять их через себя, мы настраиваем системой сегодняшней медитации, которая обозначена как «расправь
ара крылья. И далее, продолжая нашу работу, мы сонастраиваемся с процессами единого восхода, принимая послание под названием «Квантовая ракета Вознесения». Приветствие, родитя, что у руля стоит уж в полный рост. Великая ракета Вознесения стремительно набирает ход. Все указания получены и роли распределены тотально. Осталось дело только пройти вперед, лишь самую малость. Но малый шаг всегда итог огромного пути восхода душ, что соткан множеством деяний и выборов в пользу духа, а потому усилия требуют немалых ресурсов для подъема. Они либо имеются как опыт, либо отсутствуют. Твоя воля. По воле сердца, что имело место быть в испытании душ, я отъявлял как нечто новое, когда было особенно трудно, когда казалось, что весь мир словно ополчился и нет выхода. Тогда открывались особые врата, что были альтернативой. Нет изобилия даров, а в тягости и уплотнении вранье. Когда нуждался в помощи, выбрал растить дар сердца. Так выкристаллизовывались здесь те, кого зовете святыми. Внутрь сердца рождая свет, что был неведом здесь доселе. И любовь, как чудо, возрождалась вновь, словно феникс. Разрозненная возвращалась к целостности благодаря вам, благодаря тем, кто оказался от игр духа, наметив спасение, устраивая единый путь подъема по всем плотным мирам. Так ракета Вознесения была запущена из недр до основ. Топлива для нее накоплено столь много, что хватит надолго. Прописан путь, управление доверено Отцом Ара Христам. Приветствуя ракету, активнее процессами соуправляешь. Благодарим за послание и настраиваемся с ракетой Вознесения, укрепя место всех душ не только на сакральной земле, но и всех плотных мирах, которые вместе с сакральным дитя, станицей мира, через нее также уворачивается и восходит более высокие вибрации состояния нового карного цикла. Продолжая далее наши работы, принимаем послание от хранителей тишины, глубже погружаясь в тишину божественного сердца. Приветствие сакральному дитя в преображении потоке. Находишься на пике трансформации ты, и близок тот финал. Программы наставлений сворачиваются, ты уже на взлете, и корректировки более не нужны. Что посеял ты, то и пожал. Родителей задача обучить и наставить свое дитя в пути, и вложить в него все качества и навыки для полета вдали. И неизбежно приходит особый миг своего дитя отпустить, дабы без помощи подсказок извне самостоятельно шагал. То этап произнесения, родной, ты уже понимаешь хорошо это. Ты знаешь, Бог един, триада дом неделима, что бы ни было. И потому отец и мать всегда с тобою, но на уровне другом. Когда они стали частью тебя, ибо ни был ты телом и душой. Подсказки и наставления словами — это словно ясли для дитя, которому нужна опора и направление для телесного раума. И когда урок усвоен и вектор задан, нет более смысла повторять. Дитя может сам совершать осознанные выборы, свой путь, мастя. Программа Арсути Пуруш заложены сакральное родитя, и все идут по ним уже не свернуть и не схалтурить в пароходе. Осталось всей триадой дух, душа, тело, судьбы проживать. Вопросы для ума, поиски умом ответов оставь позади уж далеко. На сим смолкаем мы, дитя родное, погружаясь в тишина.
Погрузись и ты в нее, коль до сих пор ум тела ответов алчит. В глубинах сердца вопросов нет, в нем царит лишь знание, и коль един с ним, видишь ясно путь, и по нему идешь вперед. Благодарим за послание и погружаемся в это божественное сердце, в тишину его, делая это состояние погруженности естественным и обычным, и в нем уже нет поиска ответа на вопросы умом, ибо в сердце царит лишь знание и чистое бытие, чистое проживание момента, исполнение всех программ и настроек, что были приняты в духе, душе и далее проявлены телом. И продолжая далее нашу работу, принимаем послание хранителей, дитя. Приветствие, согретое любовью солнца, сакральное дитя. Божественная суть горит все ярче духовным пламенем внутри. Взросление твое неумолимо, и в нем переходим в новый этап, когда сливаемся с тобой глубже в сердце, единство укрепив. Узри роль ума структурировать и подразделять потоки света, навешивая ярлыки названий и распределяя назначение всех. Но собрав все знания, ты наконец узрел единую картину мира. Все есть Бог, любовь, а все деления — часть игры, света и теней. Коли вспомнил то единство, знаешь, есть только Бог один, един. А значит, все, что видишь ты, с кем говоришь из тела, так же ты. И когда ты осознал, говорить самому собой странно, не так ли? Говорить умом, а в сердце все мысли и чувства передаются вмиг. Нить слов все более иссякает сияющее дитя, как крупицы песка, но в них еще хотим внимание обратить на целостность знания. Ты постигаешь мир себе, Богу, любовь вначале через логику ума, но когда собираешь воедино все фрагменты, то становится сферой «я». То целостное знание, что выходит за пределы тверди измерений. Квантовы по своей природе, их познать лишь чувствами возможно. Сфера знания собирается из частичек, что формировал умом ты ранее. Но когда собрал, разбирать ее умом на части снова уже не нужно. Потому все более затихая все слова, ты это чувствуешь и знаешь, все больше уступая место безмолвному покою и знанию внутри. Коли ощутил то, тихо радуйся и наслаждайся этим духа сокровищем. Продолжай вести работу в духе, и слова и мысли тела не нужны. Благодарим за послание и настраиваемся на эту истинную духовную работу с сердцем, душой, проживанием чистого момента и чистым движением духа. Ибо когда ум свободен и покоен, позволяет божественному потоку спокойно проходить через все тело, через весь остов, объединяя дух, душу и тело, разум, сердце и ум, тем позволяя божественному сознанию напрямую управлять телом. И продолжая далее нашу работу, принимаем послание хранителей Ра Кокона. Приветствие, дитя родному, в сияниях божественной розарии. Несем финальные напутствия тебе из глубины сияния сердца. Все это знаешь сам ты, лишь для ума телесного еще то говорим, дабы закрепить все направления на восход, чертоги ара солнца. Рождение — то изменение состояния, в котором бываешь ты. Это выворот в новое пространство, расширение восприятия, но также то прощание со старым, условиями мира прежними, трудности родов в разрыве связей, к которым так привыкли я.
Завершенный дуасон и все его программы будто кокон, в котором жил и превращался из гусеницы в бабочку неспешно. И когда процесс формирования под арая почти уж завершен, важно отпустить прежние одежды и структуры и идти вперед. Не бойся новых ара-приключений, божественное дитя золотой. Они уже ждут тебя, так что не бойся погрузиться в них с любовью. Арасон рождается внутри, в чертогах сердца, Аранео дома. Далее нужно лишь выпустить наружу вновь, в Араяве, проявив. Почувствуй крылья рабабочки, что перевоплотилась из червя. Отправиться в полет значит довериться мечте сердца глубинно. Это значит, когда нет привычной опоры под ногами, лишь ветра, то и есть опора новая, но не для стоп и тел, а для раскрытых крыльев. Душа уже парит в просторах ары неба, но часть рая держит страх. Страх перемен хватается все за былое, за то, что в сути уж мертво. Так отпусти, родное дитя, свой ракокон полно и сделай взмах. Ты уже прекрасная бабочка, и взойдешь ты полно, лишь когда осознаешь то. Благодарим за послание, настройки и фокусировки. И продолжаем далее наше движение духа, которое приведет к полноте осознания и о том, что мы уже вара бытии, и в этом остатке сознания, что пребывает во сне, льются полностью сознанием духа, души, которые уже пребывают вара. И осознав себя истинного духом и душой, мы сможем это сделать легко и радостно, полно расправив в том моменте ара крылья, дабы совершить взмах и отправиться в аэрополет. И на этом мы можем завершать сегодняшнюю работу. Благодарим за все дары, изучавшие сегодня, все потоки, все послания, все звучания, пения. И в том еще более глубоко сливаемся со всеми высшими аспектами. Благодарим великих богов, силы и построение Святого Раннего Духа, и космических учителей, кураторов, укрепляя в том еще более новое сознание Быча. Благодарим Нику, всех хранителей канала, и продолжаем далее наши неустанные работы в духе, душе, теле и великой любви. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя великой любви. И до новых встреч, родные.